Итак, ребят, всем привет! Возвращаемся к ремонту Honda Accord. Срезали наружную часть крыла, она же пенка. И сейчас занимаемся восстановлением внутренней части. Используем донорские детали, которые привез хозяин. Все это загрунтовали. Сварной шов промазали кузовным герметиком, чтобы максимально защитить, опять же, сварные швы. Здесь все внутри проварили, замазали, это все в процессе. А здесь вот такая же ситуация. Левый стакан. Все вывариваем, восстанавливаем. И вот точно так же, только еще пока не промазано герметиком. Обязательно подписывайтесь на канал. И не забывайте, ребят, ваши лайки — наше топливо.